третий миф, который меня достаточно сильно удивил, это если кашель вернулся, то есть если кашель долго не заканчивается, значит иммунитет сломался, значит иммунитета своего собственного не хватает для того, чтобы быстро свернуть это заболевание. Ну, немножечко все не так, потому что, конечно, течение любого инфекционного процесса зависит не только от иммунитета, и не столько от иммунитета. Когда встречаются в этой жизни макроорганизмы, то есть человек, микроорганизмы, то есть вирус, бактерия, грибы и так далее, то разовьется инфекционная болезнь или не разовьется, как она будет развиваться, зависит состояние самого организма, макроорганизма, то есть состояние ребенка, в том числе иммунитет, вирулентность, то есть агрессивность микроорганизма, то есть вируса, насколько он агрессивен, потому что вирус, например, риновирус, да, это маленькая всегда агрессия. У гриппа всегда очень шикарная, такая очень мощная агрессия. И условия взаимодействия между ними. При каких условиях они встретились. Если условия благоприятные, то взаимодействие для вируса, то взаимодействие будет длительное. Если условия для вируса неблагоприятные, он потратит все силы, пока внедрится, да, и уже агрессия внутри организма будет низкая. Поэтому не все однозначно.